И в минувшие выходные в городе прошел ряд других массовых мероприятий, посвященных государственным праздникам. Так, в воскресенье традиционно прошла торжественная церемония поднятия государственного флага Украины на площади Героев. В День независимости запорожцев ждали развлекательные программы в районах города и в центральном городском парке «Дубовая роща». Также активисты устроили автопробег по проспекту.